Мы решили, что называется, намочить ножки. Но тут на пляже то ли шторм какой был, то ли чего, даже я не знаю. Вот. Понанесло всякой травки, морской чайки. Да. Саш, как тебе? Хорошо. Да. Вот детки бегают, купается народ. Ух. Тут такая железная дорога, как бы она старинная, но в данном случае так она в туристических целях используется. Это тур можно взять вот так вот. Едешь там, и тебе рассказывают, что вокруг. Да, тут чувствуется, что ни одного котенка с дерева снимают, а сразу несколько.